Всем привет! С вами снова Алиса. Сегодня на своем канале я открываю рубрику, которая называется «Лирика», где я буду читать стихи известных авторов и малоизвестных. Один из авторов – Андрей Ковалев. Возможно, Андрей вам известен как лидер группы Пилигрим и сольный исполнитель Андрей Ковалев. У Андрея много замечательных песен, которые мне нравятся, и я считаю, что не только мне. Помимо песен, Андрей пишет стихи. Один из сборников Андрея называется «Жемчуга и бархат». И из этого сборника стихотворение «Костер». Наш костер в ночи горит, искры к звездам тянутся, запах дыма улетит, а слова останутся. Нам запомнится костер, в звездах небо волглое, и летящих искр узор, и молчание долгое. А с вами была Алиса. Всем пока. До новых встреч. Стоп! Не забывайте подписываться на мой канал, ставить лайки. Дальше будет еще интереснее. До новых встреч.